Название этой ленты, только что вышедшей в прокат в Польше, можно перевести как «жатва» или «последствия». Поляк, много лет живший в США, возвращается на родину и случайно выясняет, что в его деревне происходили еврейские погромы. Во время гитлеровской оккупации, инициаторами погромов были не нацисты, а сами поляки, в том числе и отец главного героя. Все евреи, включая женщин и младенцев, жившие в местечке, были согнаны в амбар и сожжены заживо. Może jedyne co to jest? Chcesz wiedzieć? Для меня важно было не то, что в истреблении евреев участвовали очень мало поляков. Для меня важно то, что поляки в принципе участвовали как палачи в истреблении евреев. Мы должны об этом знать. Это вопрос национального достоинства. Мы должны уметь смотреть в глаза нашему прошлому. A mój brat Józek to co? Lubiany jest we wsi? Фильм вызвал в Польше полемическую реакцию. Стало известно, что ряд владельцев кинотеатров отказались его показывать. Utwardzili sobie nagrobkami drogę. I od siostry mi z daleka, bo już tej Ameryki nie zobaczy. Józek, zostaw! От нас зависит, сумеем ли мы смыть этот позор или будем продолжать заметать все это под ковер. Mówią, że mi się w głowie pomieszało. Ale nie mogłem inaczej. Teraz już wiesz? Но не у всех позиции авторов ленты находят понимание. Некоторые предпочитают такую аргументацию. Dziwne. Coś mi się nie zgadza. Film «Pokłosie» Фильм «Последствия» не имеет никакого отношения к историческим фактам. Это научная фантастика. Если у создателей были амбиции сделать ленту, основанную на исторических событиях, они должны были быть аккуратнее в выборе и трактовке темы. odnoszącym się do pewnych Это не факты, это фантазия на w тему. minimalnym stopniu trzymać się faktów. С момента выхода фильма в прокат его посмотрели более 300 тысяч человек. Лента заняла 3-е место по популярности после картины «Координаты Skyfall» и «Небесного атласа».